Соня Гордых, это мое четвертое видео на Ютубе. Простите, что э, выкладываю его сегодня, просто вчера совсем вылетело из головы и дел было много. С 8 марта у вас девочки, девушки, жены, бабушки, <laughs> внучки и все такое. Э, э, я желаю вам всего самого наилучшего, вас счастья, здоровья, радуйтесь жизни, живите долго и счастливо, найдите своих принцев на белых мерседесах или там на чем хотите, там фантазию свою развивайте. Вот, и у меня как раз был подарочек для меня очень хороший, я все разболела. У меня сейчас температура, сейчас, ну, по-моему, 37,1. Но все-таки это же есть температура. И это такая плохая температура. Еще один плюс. Я не иду сегодня на фортепиано. Ну, и в школу тоже. Тоже плюсик. А минусик, что меня это телефон, на котором я сейчас снимаю, так заколебал. Он... Мне подарили флешку э, на 16 гигабайт. Мама с папой, я их очень просила. Э, вот подарили. Я ее ставила, там, типа, перезагрузить сейчас. У меня опять, как всегда, вылазит эта фигня на телефоне. Ну, в общем, я его включила. Теперь снимаю видео. Вчера не могла, он вчера еще был выключен. Вот, ну, еще раз 8 марта вас, э, ну, и пусть бывают все ваши мечты, и всего вам самого классного, наилучшего. А, также хочу, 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 много чего хочу, ну ладно, все, всем пока. Подписывайся, ставь лайк внизу, и тоже подписывайся внизу все очень люблю, но ну, у меня там только несколько подписчиков. И классов очень мало, но просмотров больше, наверное. Я не знаю, я не совсем, ну, как бы, не совсем лежу со своим каналом. У меня делаю так, есть много. У меня там тортик еще со вчерашнего остался. У, я пью чаечек сегодня. Ну, просто я что-то болею, что такое. Ладно, мне выздоравливать, а вам всего самого наилучшего. Всем пока.